Обзор на Донецкий 2. О, бля, не туда. Здравствуйте. Давай скажем, а тут маньяк. Сейчас сколько времени-то? А, тут маньяк. Блять. Почти что 5:30. Ой, 5:30, блять, нихуя не видно, свети. Сука, тут пизда темно. Ебать, там стекло не сломано. Да похуй. Из окна на пожар тут был, блядь. Вот там кто-то стекло ломал только что. Вот так. Мы на 7-м или 6-м этаже. Настрою. Блять, плохо все видно. Тут мы заходим в квартиру. Ага. Так. Тут у нас туалет. Комната. Блять! Сука, я обосрался. Это не я ничего не делал. Да ну нет. Она сама закрылась, я тебе мамой клянусь, блядь. Да, ну дверь сама закрылась нахуй. Блядь. На крышу лучше. Ага. На крышу там хотя бы дверь не закроется. Так. Макар, в каком этаже? Ебать, это что, песок? А это бетон. Стоп. 1 к 2 ходит? Нет, это не армянская. Там есть один чел, которого я знаю. Пацаны! Ты еблан не делай, сука! Если они сейчас к нам поднимутся, это пизда. Пошлите дальше. Стой. Там пожарный этаж поднимется. Мы идем на кухню. Ага. Мы на 7-м этаже. Что, мы сейчас на крышу или куда? На крышу, да. Это у нас, по-моему, 9-й этаж. Ага. Ага. И фестиваль лучше. А то, что так держишь, чтобы ты... Подожди, сейчас я чекну. Где пацаны? Фух, они не к нам. Если что, армянская мафия, это наша компашка. Сейчас, Макар, подержи на секунду. Вот такой вот. А, нет, у меня закрыт карман. Ну, фух. Уже 10-й. Осталось еще где-то 8 этажей. 11-й этаж. Фух. Скоро мы на крышу поднимемся и будем, наверное, ноги свешивать. Погнали. Нет, туда. А, погнали. Если страховка, после того, как дверь закрылась. Ага. Я клянусь, я ее не закрывал, блядь. Она закрылась. Что слышно? Как она закрывалась. Ага. Пизда, окно разбито. Ух. Мы тут заебались. Мне кажется, наш канал забанит. Прямо туда. Ладно, 14-й этаж. Слушай, мы не популярны еще. Ой, блядь! 16-й этаж. Ага. Три этажа еще ремонт. Мы будем на... Ага, чуть-чуть. Подали очень высоко.
Там, наверное, ничего не видно. Что? Охуеть, там дверь просто выбита, блядь. А, да, вот мы, кстати, почти на крыше. Там вот люди идут. Вон толпа. Где? Вон, блядь. Ну, не толпа, 3 человека. Ладно, пошли, блядь. Тут много людей, мы были еще там. Мы сейчас поднимемся на крышу. А тут уже хорошо видно. Так, это у нас какой? 18. Почти пришли. Это самое большое. Нет. Больше не видно. Лучше Ага. использовать как ноутбук. Ладно, сейчас. Сука. Здесь вот такая решетка. Это выглядит пизда как крипово. Ебать высоко. Ох. Ступаем на крышу. Вперед, вперед. Блять, ебать, я тут раз... Блядь, я на какой хуйне стою? Это пизда. Ебать, это пизда. Ну, давайте намного лучше можно посмотреть. В эту часть как вам можно. Ебать, и тут много страховок. Сука. Я нашел еще один. Там охранная будка. Ебать. Ага. Где будка? Я вижу охрану. Ходит? Ага, там. Блять, тут пизда ветер. Сука. Все шумит. Блять, я обосрался. Здрасте. Ладно, шучу. Заебал. Тут пизда как высоко. Мы сейчас отсюда уйдем. Нет, останемся. Погнали чуть-чуть еще. Сука. Пизда страхова. Вы это никогда не видели? Вы это не видели никогда? Видели? Блять, ты тупой нахуй, я Я тебя обосрался. держу тупой, блядь. Я тебя наоборот Там вот держу. группа людей. Можете Там типа что-то это, вот там будка, там какой-то дом еще, блядь. Там дом вот заброшенный. будка, как мы поняли. Там будка вроде как заброшена. Там цвет И есть. тут неферы собирались и вот тут сидели, как вчера. Вчера тут просто толпе людей вот тут сидела, блядь. Вот. А мы вчера были вон на той крыше вроде как. Или я уже не помню. Арсен, Тут пизда как страшно. нам лучше уйти отсюда сейчас. Ну да. Там свет горит, охранная будка рядом. Нам тут лучше. Ищите отсюда. Ну лучше вообще уйти отсюда, подожди. Тут такая вот красотища находится. Вот с этой стороны можно. Вон на той, там 9-этажка и 7-этажка, ну на туда. Ну, Нет, если что. 5-этажка. Ну, там 5-7. Вот это и вот это. Там, ну там вообще не страшно. Но вот сейчас как раз, когда ветер, пиздец, вот чтоб вы видели, это все прям пизда как шатается. Она чуть выше, нет? А? Она чуть выше вот этих, нет? Нет. Это просто кажется, потому что мы близко. Тут пизда как страшно, я А тут отвечаю. нет вот этой хуйни. Зырь. Да. А вот на той же 18 этажке, вон Там на том вообще доме. нет здания со стеклами. Мгм. А вон там снимают фильм. Тут была типа, ну, как бы лестница, тут вот такая перилка была. Там. Там Пизда еще там. челы, которые походу фильм снимают. Ну, там вообще стекол нет. Посмотрите. Тут пизда как страшно. Очень высоко. Блядь, давайте. Так, Попробуем сделать так, что А вот там вот вообще нет зданий. Да, вот в этом доме вообще нет стекол. Бля, мы почти все убили. Мы сейчас посмотрим. Мы сейчас идем вот в то здание. Ага. Пошлите. Можно потом на 9-этажку сходить. Здесь что-то. Я напрягаюсь, что там свет горит. Вот, видишь вот это? Что там, башня? Вот это башня, да. Мы ее не видели раньше. Видели. Мы раньше вот это там видели. Бля, ну тут пизда как страшно.
Блять, пошлите. Значит, сразу идем. Да. Мы спускаемся в такое здание. Короче, сейчас мы, наверное, видео на паузу поставим, потом мы спустимся и переключимся вам, когда мы уже спустились. Оп. Все. Кстати, тут кто-то пил энергетики и кушал Макдональдс. Ладно. Я хочу, что ли. О, хочешь, что ли? Все. Ам сделай.